Так, как у меня светится сынок, и почему так темно? Ладно, неизвестный автор, неизвестное название книги, не страшно. Ладно, рискну читать. Иди на зеленый, трава зеленая. А, у меня же есть помещение зеленое, стоп. Дверь лучше закрыть. Так вот, я дверь закрыл. Так, идем в зеленое помещение. Так. И тут реально сундук. Так, вторая книга. Что в ней? Лучше бы не шел сюда. Ха-ха-ха. Блин, мне очень страшно. Мне прям очень страшно. Так.